Вот, посмотрите, одну я уже сделала. Не ты. Я это делаю. Слушай, я даже отрезать боюсь. Боюсь себе палец пропороть. Ты не на себя, вот сюда. Добрый день, дорогие зрители моего канала. Сегодня мы с вами попробуем своими руками сделать челнок. Для этого нам потребуется образец для челнока. Либо вы можете взять чертеж, уже готовый в интернете. Но берите за правило, что длина челнока не должна быть больше, чем длина вашего указательного пальца. Тогда плести вам будет комфортно. Также нам потребуется ручка с бумагой для того, чтобы нарисовать сам трафарет. Ножницы, канцелярский нож. Но смотрите, чтобы он у вас был с вот такой небольшой выемкой с другой стороны, потому что этой как раз-таки стороной мы будем прорезать пластик. Самое важное – это пластик, из которого вы будете делать свои челноки. У меня вот такая белая пластиковая панель. Ширина ее примерно 3-4 мм. Также нам понадобится шкурка, вот эта вот самая крупная, помельче и еще мельче. Для того, чтобы сошлифовать до конца все заусенцы, я возьму вот такие пилочки, которые продавались в фикс прайсе. Также нам понадобится железная линейка, плоскогубцы, обязательно клей. У меня космофен. Я думаю, можно заменить этот клей секундой. И также нам понадобится строительный фен. Ну что же, давайте приступим. Пока все можно отставить в сторону и очищаем место. Начинаем переносить на наш шаблон размер челноков. Аккуратно вначале обводим челноки. Я делаю это в принципе произвольно, потому что потом можно будет всегда подкорректировать форму. Так как уголки у челнока загибаются вверх, мы должны челнок нагнуть аккуратненько и дорисовываем хвостик, носик. На самом деле форма у челнока может быть любой. Теперь мне нужно вырезать эти шаблоны. Берем ножницы и вырезаем. Теперь нам нужно перенести форму на заготовку. И перевожу рисунок. Нам нужно таких 2 штуки. Теперь смотрите. Нам нужно аккуратно прорезать нашу панель между нашими челноками, просто вдоль. Для этого мы берем нож и не острой стороной, а нижней стороной будем прорезать аккуратно. Когда мы наметили, и у нас получилась небольшая бороздка, увеличиваем силу нажима, продолжаем прорезать. Я уже почти прорезала, осталось буквально вот чуть-чуть. И по бокам у меня остается больше, потому что я немножко неправильно распределяю силу. И в принципе можно уже надломить аккуратно. Одна заготовка у нас готова. Точно так же мы отрезаем и вторую часть. Теперь мы должны вырезать ножку, которая у нас будет находиться между нашими 2 сторонами. Пока откладываю в сторону. Теперь мы аккуратно сглаживаем края. Так как это у меня достаточно мягкий пластик, он у меня прям лезвием снимается. Стачиваем аккуратно с каждой стороны, снимаем лишнее. До тех пор, пока у нас просто не получится примерно вот такой формы. Вот посмотрите, одну я уже сделала. Не ты. Я это делаю. Слушай, я даже отрезать боюсь. Боюсь себе палец пропороть. Ты не на себя, вот сюда.
примерно выводим форму. И учтите, что линия, которая у нас нарисована, мы должны снять прямо вместе с ней. То есть вот видите, здесь у меня почти со всех сторон вся линия черная, она тоже срезана. Теперь для удобства я капнула 2 капли космофена, который у меня есть. Я вам показывала в начале видео. Вот. Склеила 2 части между собой и теперь начну зашлифовывать каждую из сторон, чтобы они у меня были симметричными. Кстати, хочу показать вам вот такую вот наждачную бумагу, даже точнее не знаю, как правильно ее назвать. Продается она в фикс прайсе, удобная штука. То, что, смотрите, отрезаете небольшой кусочек, отклеиваете, она приклеивается. Приклеиваете ее на поверхность ровную и спокойно зашлифовываете вашу работу. Потихоньку начинаем закруглять 2 части челноков. Так как у меня это не оргстекло, а более мягкий материал, делается это очень быстро. Смотрите, сторона у меня уже гладкая. Теперь возьму более мелкую шкурку и еще раз пройдусь по всем боковинам. Теперь нам нужно аккуратно подцепить и разъединить 2 наших половинки. Для этого мы просто проходимся. Все, у нас 2 половинки. У меня, как видите, здесь еще остатки клея, поэтому мне нужно его тоже зашлифовать, всю эту сторону. Вот он из глянца превращается в матовое, там, где я его зашкурила. Все, с одной половинкой я закончила. Точно так же поступаю и со второй. Вот, посмотрите на поверхность челнока, он стал более закругленным со всех сторон. Если вам хочется, вы можете скруглить еще больше. Я пока, наверное, этого делать не буду. Сейчас еще посмотрю по мере работы. Но пока думаю оставить его таким. Оставляем 2 части. Теперь мы приступим к перемычке, которая у нас будет находиться между нашими челноками. То есть вот так. Ширины такой мне достаточно. Поэтому вначале я зашкуриваю поверхность с 2 сторон у этих перемычек. Буду их склеивать космофеном и выводить нужную мне форму. Зашкуриваем мы для того, чтобы было лучшее сцепление между 2 пластинками. В принципе, можно обойтись и одной. Но вот мне почему-то кажется, что одной будет тонковато. Теперь мы должны обезжирить поверхность. Для этого можно взять обычный спирт. Я взяла обычный ватный диск и смочила его спиртом. Капаем несколько капель на поверхность. И соединяем между собой 2 половинки. Зажимаем. Нам не обязательно сейчас ровно выводить наш квадрат. Вот, кстати, он у меня уже схватился, а я чуть-чуть неровно его склеила. Но ничего страшного в этом нет. И после того, как клей у нас подсохнет, будем придавать нашему квадрату нужную нам форму. Высоту нашей перемычки мы можем померить по уже готовому челноку, который у нас есть. То есть, смотрите, спиливать мне достаточно много. Надо было, наверное, лучше отрезать. Ну что же, буду спиливать.
Вот какая перемычка у меня получается. Теперь нам нужно сгладить боковые части, где у нас будет проходить нитка, для того, чтобы просто при намотке нить у нас не обрывалась. Для следующих манипуляций нам понадобится строительный фен. Им мы будем нагревать наши боковины челнока и сгибать их. Но до этого мы должны приклеить нашу перемычку. Для этого я попросила помощи и буду делать это уже не одна. Вклеиваем перемычку и держим несколько секунд пальцами. Ту же самую процедуру повторяем со второй половинкой челнока. И обязательно следим, чтобы две половинки челнока были абсолютно соосны. Никогда так не делайте, будьте осторожны с клеем. Теперь ждем полного высыхания клея. Если вы переборщили с клеем, и он у вас очень долго не высыхает, то можете воспользоваться содой. Просто сыпите соду, клей моментально сохнет. Теперь берем строительный фен, нагреваем половинки челноков и гнем пальцами. После полного остывания мы будем выводить наши кончики челнока, приводить их в более-менее ровное состояние. Для этого нам понадобится средняя по зернистости шлифовальная бумага. Ей мы пройдемся еще раз по всем боковинкам нашего челнока, а также особое внимание мы должны уделить нашим кончикам, потому что при нагревании, когда сжимались концы, остались небольшие рытвины или ямки. В принципе, это не критично, можно остановиться уже на таком варианте, но я хочу их сгладить и сделать более-менее ровными. Вот так вот быстренько и легко я зашкуриваю поверхность с одной стороны и точно так же делаю и со второй. Дальше нам понадобится более мелкая по зернистости шкурка. Но так как у меня ее в наличии нет, я решила заменить ее обычными пилочками с фикс прайса. Вот такими, которые у меня остались. Я как-то ногти особо не шлифую. Вот лежали без дела. Вот они мне как раз пригодятся. Пройдемся по всей поверхности. Здесь мы ей должны пройтись не только по внешней стороне, но и по боковым частям, везде торцам, чтобы нигде не было у нас шероховатостей. До идеальной глянцевой поверхности я, конечно, не смогу добиться. Чем дольше вы, кстати, будете тщательно шлифовать поверхность, тем лучше и блестяще, и ровнее она у вас получится. У меня, конечно, они получились более матовые, и все равно немного видно вот эти вот рытвинки, которые я вот зачищала, но по ощущениям очень даже неплохо. Я думаю, для первого раза результат просто отличный. Ну что же, давайте протестим наш челнок. Возьму для начала самые тоненькие нитки, ну, достаточно тонкие просто нитки, и попробую их намотать. Сейчас вначале закреплю, а то мне неудобно наматывать. Я думаю, вы слышите щелчки,
который издает этот челнок. И в принципе достаточно мягко заходит нить. Если у вас вот эти носики получились слишком вместе спаянными, то нужно просто пройтись обычной бумагой сквозь пару раз в одну и в другую сторону. Все. Ну что же, вот такой небольшой познавательный материал вы сегодня просмотрели. Если вам понравился видеоролик, то ставьте лайки, подписывайтесь и до новых встреч!